видно по некоторым позициям, если посмотреть карту высот, реки, то наши войска сейчас располагаются в Курской области как раз для обороны, то есть не для наступательных действий там на Москву или на Курск, нет. Раз, размещаются на лучших высотах, на лучших оборонительных позициях, это видно сейчас, как идет расползание самого, самого плацдарма, как раз для того, чтобы занять лучшие оборонительные позиции, для прикрытия Сум, ну, Украины в том числе, и идет, пойдет расползание потом на, на часть Брянской области и на часть Белгородской области. Опять же, по тем же самым задачам Не удивлюсь, что это вообще будет там по Сполу, допустим, или по, по Сейму, ну, в зависимости от рек, там, где реки. Самый оптимальный вариант, то есть располагаться вдоль реки, доходить до реки и прикрываться рекой. Река – это один из самых лучших, особенно с нашей стороны, у нас же высокие берега западные берега, практически высокие, все, потому с нашей стороны оптимально это как раз вдоль реки и располагаться. Но ну, в зависимости от количества сил средств, которые будут выделены, в зависимости от действий противника, которые пока еще никаких действий не показывают, то есть до них еще горит далеко, долго горит, наверное, скорее всего, но, тем не менее, они когда-то догорят и начнут действовать. То есть они начнут выводить резервы, а если мы сейчас отсечем головную колонну на Покровск, допустим, они поймут, что все Покровское им не видать в этом году, они остановят э, давление на Восточном фронте начнут спасать ситуацию э, в, сторону, в стороне Курска. Но я думаю, весь этот процесс вот, в течение буквально недели будет собран. Э, вот, э, те есть законы ведения боевых действий, которые не дают возможности действовать по-другому, иначе будет большой провал. Поэтому вот, я их вижу, в ближайшую, в ближайшую неделю мы увидим такое развитие событий, довольно-таки серьезное, включая и Крым, включая и Курскую, и Белгородскую область, и Покровское направление в том числе, то есть Восточное, Восточный фронт. У, у россиян не так много сил, как всем кажется. Они сейчас на излете, то есть они же уже прошли летнюю кампанию практически, сейчас мы их растянули по фронту, и они на излете, и вот последние остатки, последние ошметки, резервы они сейчас спалят на Восточном фронте. После того, как они их спалят, или если мы ударим сейчас по головной колонне, у них не будет механизмов, как не откатываться назад. То есть удержаться даже не будет механизмов на тех, на тех участках, которые не захватили на данный момент. Коли ми говоримо про обмін полонених, ми якось також ці маменти моменти проговорювали за нами в ефірі, але все ж таки є свіжа інформація. Кирило Будано говорить про те, що в першу чергу знову ж таки буде акцент на повернення азовців, на е, тих, хто поранені, тих, хто довго знаходився, знаходиться у полоні на жінок. Е, омбудсмен лобінець говорить про те, що він не вірить в обмін всіх на на всіх, як ви вважаєте? Ну тобто, чи піде Путін на, на такого роду в принципі обмін? І чи буде він міняти ну, знову ж таки строковиків? на золоте вот так уважаете ну вот за всех на всех это надо забыть это когда-то подняли вопрос политики опять вот как только политики свою свою морду лица всовывают в обмен это э, начинается остановка всех и вся э, и больше то есть э, больше делают вреда чем э, положительных моментов гнать их надо в шеи. любого политика который только начинает пиариться на обмене всех на всех, не всех, не на всех и так далее и тому подобное. Вот берите и гоните. Причем есть очень много у нас людей, которые задействованы в обмене, очень много родственников людей, которые сейчас наших пленных в плену, в плену находятся у россиян. Создавайте проблему для вот этих политиков, которые пытаются залезть в этот обмен. Обменом заниматься должна разведка либо, допустим, служба безопасности, если она участвует в, вот они участвовали, допустим, конкретно в операции по пленению российской роды. Российской То есть, вот это обмен и есть, иногда он очень быстрый может быть. То есть, это так, так называемый полевой обмен, вообще без политиков, вообще даже без определенных механизмов которые запущены для верификации тех же, тех же пленных российских. Это сразу быстро делается. Чем быстрее это делается, тем больше мы пленных можем вернуть. Потому всех на всех это точно не будет. Большое спасибо службе безопасности Малюка за то, что вообще такие операции, и Главное управление разведки, кстати, такие же операции проводят конкретно по пленению российских военнослужащих для того, чтобы потом их обменять. Причем они знают четко, кого быстро обменивать, срочников быстро обменивать. Главное управление разведки, Юсов, Буданов, служба безопасности, Малюк, там его ребята, которые занимаются этим вопросом, вот эти очень быстро обменяют. Но это не будет обмен всех на всех, это будет обмен голова на голову, ну вот примерно так, как вы торгуете. Но опять же, лучше бы это торговались именно, чтобы торговались военные, военная разведка. Они знают, как торговаться, сколько какая звездочка стоит, І сколько за яку голову можна вимінити наших відео? Затримано двох очільників ТЦК на Київщині, які заробили на ухилянтах понад 1 мільйон доларів. В офісі генпрокурора, кажуть, уточнили, що йдеться, зокрема, про керівників Бориспільського та Бучанського ТЦК. Більшість вилученої готівки фігуранти зберігали під підлогою та обшивкою стін. Вони пропонували військовозобов'язаним своє сприяння в уникненні призову на підставі підроблених документів про непридатність до служби за станом здоров'я. Роман Григорович, у нас то затримують до заступника міністра на на ханергетики на хабарі. То ми бачимо якісь постійні там скандали корупційні в міністерстві оборони. То ми бачимо ось такі випадки із ТЦК. Ну тобто, а тим часом українці от прості збирають на тепловізори, на амуніцію один одному, що відбувається в країні. Пока канцелярские туристы не будут отвечать за те законы, которые они протянули, схемные законы. Это же схемные законы. Какое, что, что такое мобилизационный закон? Это схемный закон для того, чтобы выдавить из людей побольше денег. Механизмы, вот они, мы их сейчас видим. Тернопольские, Одесские, вот сейчас уже поближе к Киеву, все ближе и ближе к голове все ближе и ближе к этим канцелярским крысам, которые были генераторами такого рода законов. А, естественно, сейчас отвечать будут те, которые ставили подписи. И правильно, кстати, раз ставили подписи, значит, будете отвечать. У Меров, министр обороны, он проталкивал этот закон. Шмыгаль, это от кабинета министров вот закон проталкивался. Дальше подхватывал Арахамия, проталкивал через Верховную Раду. То есть все это, все, что на Арахамиле, все вернете в мозолистые пролетарские руки. Руки Малюка, ну и так далее, кто там занимается. ДБР, У нас, кстати, служба безопасности занимается, занимается нацполиция, Тернополь же как раз на нацполиции раскрутила, ДБР однозначно ведет эти темы. Этот схемный закон, он был изначально придуман в прошлом году причем взяли его, его отбросил эту схемность, схемники, схемников этих отбросил Путин. Этот схемный закон, он запускался в свое в ДНР, в Донецке, донецкими местными ментами и прокурорами, у которые вхожи в Россию, я так понимаю, не вхожи в Украину в том числе. Он прошелся по кругу, не отработали механизмы в ДНР, сняли там не один миллион долларов, то есть не, один, не одну сотню миллионов долларов дальше пытались пропихнуть это все через Путина, через Россию, он это все от, отринул, зачем ему и так хватает. Естественно, они прибежали в Украину с этим схемным законом, сняли в прошлом году, вспоминайте, в прошлом году под видом великой чистки среди военкомов, сняли тогда всех военкомов, поставили своих военкомов, это все вопросы к канцелярским крысам, каждый военком будет отвечать однозначно 100%, потому что этот Закон, он изначально схемный, я уже объясняю. Сняли военкомов, после этого пропихнули через от Кабмина подав, пропихнули через Верховную Раду. Механизмы, сам закон, зашили механизмы, которые невозможно обойти, обойти нужно только с определенной мздой. Крутили по там, месяцами людей, которые имели отсрочку, у которых трое детей, у которых инвалидность. То есть причем их заставляли по два, по три раза проходить через ВЛК, проходить через военкомов. Военкомы свою, рисовали свою мзду, и, естественно, весь этот процесс завернулся. Схемщики свои деньги получили. Поверьте, это сотни миллионов долларов. Вот то, что сейчас, то, что сейчас нацполиция, служба безопасности, ДБР начинает их всех брать за одно место, так вот только здесь миллион долларов. До этого в Тернополе, по-моему, сто с чем-то тысяч по месяцу. А по это сколько? Так это районы ТЦК. Это, это, это тоже все ближе и ближе к Киеву. Я так понимаю, как эти процессы происходят, то есть сейчас проводится расследование, следователи однозначно найдут этих канцелярских крыс, пройдя через Умерова, через Министерство обороны, через Шмыгаля, через тот же Кабмин, через Верховную Раду, через всех, кто голосовал и давал правки как раз для этого. То есть там целый процесс, это, это будет серьезный процесс лет, наверное, на 5, на 7. То есть вся эта схемная братья, она в конце концов вся сядет, и мы еще увидим и услышим не одну фамилию, помимо тех, которые я, я уже назвал канцелярские крысы, как бы они там не разбегались, куда, бы они там себе не нарисовали разбегаться, найдут однозначно. У нас, у нас сейчас зубры такие, волкодавы конкретные, хлопцы с наших и нашей контрразведки, и наших органов этих следственных, найдут они, где бы они там не закопались. А туда же все ниточки ведут, потому что ну, сейчас на этих военкомов, конечно, надавят. Естественно, они расскажут все, куда они носили чемоданы, куда они отправляли деньги, кто какую разнарядку им давал, сколько они должны были в кассу сдавать и так далее и тому подобное. И вся это по всей этой верхушке. А вот дальше мы этого крысиного короля увидим наконец. Почему? Потому что к нему сойдутся все нитки и сразу несколько правоохранительных органов будут друг у друга его вырывать. Одни будут садить там в одну, в одну СИЗО, вторые будут его дергать в другое СИЗО. Почему? Потому что у этих дятлов, которые сейчас там по миллиону долларов на скир а у крестинного короля будут миллиарды долларов, которые он на, на на этой сети. Я думаю, мы еще услышим впереди, еще скажем о санкциях Малюка Буданова еще в другом, то есть с другой стороны на это посмотрим. Мы скажем спасибо нашим генералам, которые этот механизм в конце концов раскрутят.